Всем привет! Сегодня снимаю видео, И сегодня я покажу как делать список Чтобы вам ничего не забыть Нам понадобится Вот такой лист Желтый Вот так, гармошкой Он приклеен Вот И нам понадобится вторая, Чтобы из него вырвать листочек один вот сейчас чтобы было светло, да. вот. И понадобится нам ручка или карандаш, стираж. Ой, на всякий случай понадобится у нас точилка. У меня вот здесь лежит. И на всякий случай нам понадобится Нет. стиражка. вот такая печенька. Сделать печенка, а вот это пи... не ну, нет. Вот. Вот Нам понравится линейка. Вот тут есть ли вот линейка вот ну и давайте начнем нам да. и еще Нажницы, ножницы. все давайте начнем в первый раз нам ну сейчас я вырву листок из этого лимонка сейчас я вырву я вырвала листок я его положу сюда. Нам теперь понадобится наш вот. и вот вот такой у нас лежа. Нам надо на его и сколько вы хотите листов наклеить, столько у вас и будет. Я наклею сколько у нас. И... в первый угол. Это у нас будет панель. Если вы хотите на одну, а это писать там под меня, кажется, да? у меня будет понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Вот. У меня будет до выходных. Только рабочая. Вот. Недельник, вторник, среда. Четверг. Четверг. И пятница. Последний. Вот. И давайте... И давайте напишем мы день недели. Ручка такая веточка. Понедельник. Я буду поставить. Вот я уже написала. Все день недели. Сколько у меня тут? Пять, пять недель. Все рабочие недели. Понедельник, вторник, среда, четверг. Пять. А, а, выходные я ничего не вот завтра идти с молоком. Я напишу вот таким фломастером. И надо написать мне вот такие эти полосочки, чтобы написать. Давайте мы начертим и я... я нарисовала мои эти полосочки. Так и уроки вот и меня меня поставил пятницу на это вот и до свидания подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки до новых встреч всем пока бай бай